Первая половина августа мы находимся в аспекте оппозиции Марса к Сатурну и Нептуну. Сейчас, во-первых, какие-то новые эпидемии могут возникнуть, дорогие друзья. Не случайно сейчас какие-то комары-убийцы начали летать по Европе и какую-то эпидемию распространять. И если вы послушаете мой прогноз на год, я всегда говорю, что август месяц самый опасный месяц для распространения эпидемий да, всякого рода. И сейчас мой прогноз, что из Китая какая-то очередная ОРЗ или очередная какая-то пандемия, да, может начаться, связанная с легкими, горлом там и так далее. Ну и вот такая позиция Марса и Сатурна говорит о том, что будет очень такой жесткий, напряженный период, и Москва повышает ставки, и первая половина августа может быть огненная, немножко будет во второй половине чувствоваться, что Марс, планета военных действий, резко ослабнет. Да, Марс, планета военных действий резко ослабнет в знаке весов. А весы – это знак переговоров. И я думаю, не случайно Дональд Трамп сказал, что он сокращает 50 дней до 10. Вот как раз, когда Марс становится абсолютно слабым знаком весов. Кстати, когда Марс планета военных действий переходит в знаки весы, это знак переговоров, вот именно в ближайший месяц после 10 можно начинать договариваться. Наконец-таки все звезды говорят только об одном. Уже можно договариваться. Но в августе мы собираемся, если они не пойдут на мирные условия, войти в брянские леса. Я уже давно говорил, уже презентацию делал. Да. Мало того, говорят, что в Брянской области мы контролируем границу даже на территории Российской Федерации, в некоторых уже местах. То есть, подготовка, как бы, идет полным ходом. Потом, помните, Сырский говорит, что невозможно завершить эту войну, выиграть ее. Если мы находимся все время в защите, да, надо идти mm -hmm. в контрвыступление. А поэтому, как и в прошлом году, мы именно в августе пошли в Курскую область. В этом году мы именно в августе можем пойти уже в Брянские леса, в Брянскую область. Поэтому прекрасная вот такая вот ситуация может продолжаться в ближайшее время. Тем более расисты уже полностью выдохлись все, что они могли, они показали, нигде они практически не продвинулись по кросс. Они максимум может, могут захватить и окружить его к октябрю, ноябрю месяце, не раньше, понимаете, у них нет сил ни на что. Уже там на, на границе их подменяют северокорейцы, и, и уже там 1011, 12, 15 этих корейцев прибыло. И вместо, они будут там оставаться, вместо русских, которых опять отправят на мясо, просто нету кем и чем воевать от слова совсем. Поэтому они будут в сентябре принимать решение либо заканчивать войну, что больше э, сходится с Марсом в лесах, да, либо делать всеобщую бесплатную мобилизацию. Понимаете? То есть любого россиянина могут отправить на фронт. Да, mm -hmm. Когда будет противостояние Сатурна и Нептуна с одной стороны, и Марса с другой стороны. Всегда происходят перевороты при соединении Сатурна и Нептуна. Поэтому у нас очень интересная вот такая вот ситуация. Август месяц. Действительно... Если и пойдет какой-то э, как какой переворот, то он случится именно в августе, в сентябре месяца в этом году в Московской Федерации. И тогда уже война точно быстро закончится. Потому что власть сейчас вновь захватил Патрушев. Он уже продвигает опять вновь своего сынка Дмитрия Патрушева на пост премьер-министра этой страны. Они хотят, чтобы в сентябре Дмитрий Патрушев стал премьер-министром этой страны. Вот так. Понимаете, чем uh -huh. uh -huh. Но мне кажется, что Патрушева не допустит до этого, не допустит до власти окончательно. И, скорее всего, нас ждет в августе-сентябре переворот в Москве. Uh -huh. После этого может закончиться война. Я уверен, что война закончится только если случится переворот в Москве, и одна из башен Кремля уничтожит другую. Uh -huh. Пока они все там договорились, они взговаривают. Всем сейчас завидует у нас Патрушев, который готовит к новой войне против балтийских стран уже, уже официально заявил, что если захватит Калининград, то он будет очень зол. В общем, но ну, это фактически он открывает врата новой войны. Поэтому Марс веса говорит только об одном. Рис это знак перемирия, Марс – это планета военных действий, он там резко ослабляется и будет находиться в знаке переговоров и ведения переговоров, военных переговоров о завершении и а, висит еще и знак мира, понимаете, и Марс, вот находящийся в этом знаке зодиака, будет там находиться прямо до 21 сентября, и именно в этот день будет второе, второе солнечное затмение, вот у нас будет коридор затмений, а, поэтому есть очень большой шанс, что до 21 сентября все-таки накроется стол мира в Стамбуле, как у нас Фидан сказал, этот министр иностранных дел Турции, да, что вот все, можно все в Стамбуле как бы завершиться. Короче, Марс и Веса до 21 сентября говорит только об одном, что можно наконец-таки проводить мирные переговоры, и они могут завершиться хотя бы 30-дневным мирными взаимоотношениями вот в ближайшее время. Лучшей комбинации планет нету, чем Марс, планета военных действий, в знаке своей абсолютной слабости. Кто не знает, Марс, весы — это знак изгнания для Марса, и там он полностью теряет свою силу. Поэтому, когда мы слышим, что сейчас Россия идет в наступление, что там это абсолютный пшик, дорогие друзья, полное ослабление давления на фронте, никакого наступления у них не получится. В суммах, как я и говорил, мы их уже давно отбили, и мой прогноз с точностью там сбылся, ну и как раз ровно через 10 дней Марс входит в зодиакальный знак Весы. Вот, поэтому можно начинать переговоры. Дональд Трамп очень четко, наверное, интуитивно выбрал расположение Марса в знаке Весов, когда действительно хочет того, не хочет, но Российская Федерация будет вынуждена пойти уже окончательно и бесповоротно на примирение и на то, чтобы оканчивать значит, эту уже фазу войны, чтобы все-таки запахло миром. Вот я бы так сказал, Марс в весах, это может запахнуть миром.